Вас приветствую. Просили как-то показать обзор инструмента. Первый лазер, которым я уже не пользуюсь, покупал в 2013 году, $1200. Все, ну, устарел. Это покупал в том году. Смотрите, насколько тоньше лазер. По-моему, около 20 тысяч. Сейчас делаю картину, и без него вообще никак. И самое вот сейчас у меня прям без нее я не могу. Когда режешь, выставляешь на станке, прям чтобы со всех сторон было у вас одинаково, переставляете, и получается у вас все четко.